Раздражал плач ребенка. Молодая мать сломала челюсть новорожденному сыну в Златоусте. Малыш получил закрытый перелом челюсти. Сейчас дама отправилась под суд. Девушка свою вину признала и раскаялась. По ее словам, сын плакал, она его накормила, переодела, но он продолжал реветь. Тогда она не смогла сдержать раздражение и ударила ребенка по лицу, после чего он замолчал. Девушка объяснила, и раньше била сына. От этого у малыша появились синяки на лице, распухали губы. Женщина растила ребенка одна. Жила с ним у родителей. И вот сейчас ее будут судить, а ребенок тем временем в приюте.